Мы ездим туда-сюда. Место тени увидели да и приплыли. А на каких еще пляжах было сегодня? Сегодня? Ну, мы на той стороне, на той стороне были. были. Там разные такие маленькие пляжи. Мы тут живем рядышком. У всего два выходных, поэтому здесь намного приятнее. Позагорали, посидели. А какие стан пейских пляжей? Очень пляже. плохо. Очень плохо. Мы ходим на Тельбин, на Тельбин. лучше всего. На том же гидропарке очень много людей, они мусорят, к сожалению. Там просто так все расположено, что приходи и пей. Сейчас же вроде если это плеса существует или уже не существует плеса. Mm -hmm. Существует, но Забороняет. Зборування, будівництво, зберігання, будь-яке будівництво, обслуговування. Да? Uh -huh. Дуже цікаво, так? Да? І ось прямо, прямо тут же ж починається будівництво, розорювання. Прямо 25 метрів, там, 30 метрів від головного офісу КП Плеса. Uh -huh. Далі будівництво в 25 метрах від берегової зони. Формально. ця территория сейчас находится в в заставе у формально ним владеет Ощадбанк, але забудовує, забудовує цей весь берег укріплює. Парк рассчитан на всі уровни соціального достатку. Вот, например, наприклад, многие площадки здесь бесплатные. Ну, например... Площадка для воркаута. Вот это профессиональная площадка, которая построена при помощи ребят, которые занимаются воркаутом и проходят здесь самые значительные соревнования по воркауту. Пляжные поля, волейбольные. Вон видите зона футбола, зона мокрого э, футбола. Э, это уникальные трендовые виды, которые начали появляться только в этом году. Значит, у нас э, в среднем... Э, в это летом от 4 до 6 тысяч человек на выходные. И порядка полторы тысячи человек в день. И в принципе все эти люди находят себе чем заняться. То есть мы против пассивного отдыха. Мы против того. Лежать на пляже можно после того, когда хорошо поиграл в волейбол. У нас тут много очень направлений от клубных музыкальных историй, от живых украинских артистов, выступлений до спортивных ивентов, лекций, кинопоказов, пляжного отдыха волейбол, блоб, всякие водные активности, лежаки, то есть очень много всяких историй. 52 проверки за один сезон, которые осуществляла там влада при, злочинная влада, вот, и при этом преследуя в основном свои меркантильные интересы, каждая из проверяющих инспекций проверяла не для того, чтобы сделать город лучше, а для того, чтобы э, как-то иметь свой, свой интерес, то есть вынудить там на какую-то благодарность и так далее. То на сегодняшний день, э, или благодаря тому, что мэр спортивный, или благодаря тому, что действительно происходит большая перезагрузка всего, что происходит в стране. Но у нас не то, что зеленый свет, у нас зеленый прожектор. Вот вы если посмотрите э, этапы развития экстрим парка, вы увидите, что за два последних года сделано в несколько раз больше, чем сделано было за последние предыдущие 10 лет. Ну, смотрите, это единый... пляж, маленький пляж, 50-метровый пляж на весь этот район. Тут на районе живет, на районе Макийской Слободки живет приблизно 35 тысяч Людей. Ну, от майже всі вони тут. Влада ніяк не втручається, Кличко розказує, що все законно, всі документи є, все правильно, будувати можуть. Ось вам наочний приклад. Зразу після революції, як тільки на Кличко став мером міста, тут же почалося будівництво, активне будівництво, забудова берега Дніпра. Так благоустрій разом із КП «Плесо» бореться за розчистку території. Тут заборонено купаться по одной простой причине. В 50 метрах от этого пляжа есть сток э, э, ливневки. Мы понимали, что здесь отсутствует конфликт интересов. Потому что гидропарк, он, он, это большой конфликт интересов. На него задействованы депутаты, бизнесмены, олигархи и так далее. Вот это он разделен на маленькие кусочки. И нельзя объединить под одной единой идеей и концепцией, людей с абсолютно разными интересами. я не знаю, вот есть гидропарк, да, который вообще все пытаются ну, как-то игнорировать, там, да, это какая-то своя аудитория, которая большую часть наверное, ее аудитории вашего канала пугает, наверное, никто по доброй воле туда ну, вот так вот не поедет. А Труханов почему-то долгие годы был таким вот терроинкогнито, я не знаю. То есть мы, наверное, делали место, как бы, в первую очередь для самих себя, чтобы нам было как бы хорошо. Если таких еще наших друзей, которым тоже здесь нравится, придет несколько тысяч. Мы всегда рады этому. В общем, нет каких-то строгих правил, каких-то там бесконтроль. Да, вот видите, вход свободный днем. Там, пожалуйста, загорайте, приходите. Если вы там наш друг, и вам по душе, как бы, наша атмосфера, то мы всегда тоже примем. За пять за свой счет сделали, построили там всю инфраструктуру, там туалеты, лавочки, освещение. А, а власти как-то принимали в этом участие? Ну, практически, они как бы не мешали, за что им огромное спасибо. То есть мы на самом деле, ну, на хорошем счете, да, у них, я надеюсь, вроде как, они довольны работой с нами и... Мы, по сути, развиваем и делаем их работу в какой-то мере, да, и может чем-то лучше. Ну, то есть мы как бы не то, чтобы мы меряемся, да, главное, вот мы, мы развиваем, нам так нравится здесь, как и, и это совпадает с их видением развития города. То есть мы даже перегородили сейчас подъезд к нам, чтобы к нам к машине, на машинах сюда нельзя было максимально подъезжать, чтобы люди как-то, находясь в центре города, могли немножко оторваться от вот этой вот урбанистической реальности страшной.